Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня поговорим об одной теме, о стратегии лечения. То есть я столкнулся с тем, что подписчики и мои ученики не понимают сути того, о чем я говорю, и сути моего метода, да, путают одно с другим, и из-за этого возникает такое, что непонимание, да. Вот. О чем я хочу сказать, что существуют разные стратегии лечения или помощи другим. Да? Ну, например, к вам пришел человек и говорит, у меня болит шея. Да? И вы начинаете использовать мой метод, вы анализируете осанку и говорите, что у вас болит шея, потому что у вас там сутулость. Да? Ну, давайте я вот нарисую. Ну вот есть, допустим, вот такая вот сутулость, там, скажем, вот так как-то, да, вот, ну и вы скажете, что вот у вас болит шея, потому что перегружается, голова выдвинулась вперед, и мышцы шеи стали перегружаться и сжимать позвонки. Из-за этого, допустим, у вас появились головные боли, да. Будете вы правы? Конечно, вы будете правы, но в чем здесь нюанс? Что вы, какой совет дадите, да? Исправить сутулость, то есть, допустим, растянуть косые мышцы, да? Косые межреберные, допустим, сбоку. Вот. Но если вы начнете осуществлять такую стратегию, то это может занять 6 месяцев, или год, или 3 месяца, или месяц. Но облегчение шеи человек будет не чувствовать. Более того, он может почувствовать ухудшение. Почему он почувствует ухудшение? Ну, не обязательно, но может почувствовать. Потому что вот здесь, вот в таком положении, да, позвонки стоят, ну, я вот так условно нарисую, вот так. Вот так стоят позвонки. И вот здесь, в задней поверхности шеи, получилось вот такое вот укорочение мышц мелких. Теперь голова встала на место. Позвонки встали вот так, параллельно. Но, так как вот это расстояние не может поменяться, вот, то получается, что произойдет вот такая вот компрессия за счет вот такого движения, потому что вот здесь зафиксировано. И тогда сжатие диска увеличится. То есть, либо вот здесь был диск, видите какой, и вот он какой стал. То же самое происходит в пояснице, да? Вот, и поэтому люди, столкнувшись с этим, да, вот у меня был случай с учеником, что он стал говорить, что это все фигня, ерунда, метод плохой и так далее. Но на самом деле это просто был глупый человек, который не понимал вот именно стратегии, да. И я как раз вот это и хочу объяснить, что есть разница между тем, чтобы устранять боль и устранять причину боли. Вот весь мой канал и вся диагностика посвящена тому, чтобы находить причины. Но там нету ни слова о том, как устранять саму боль. Потому что можно это назвать симптоматичным лечением, да, устранение боли. Это важный этап. Важный этап, но я сознательно его как бы убрал в канале, именно в канале, в видеокурсе тоже. Для чего? Для того, чтобы люди могли использовать те методы, которые они уже знают. Ну, например, вот эта история была с остеопатом, да, который показал, значит, фотографии бабушки 87 лет, конечно же, с кривой осанкой. И, значит, задал вопрос на мастер-классе, что, значит, делать с этой бабушкой. На что ему был дан ответ: ничего вы не сделаете. Вы эту бабушку на шпагат не посадите. И мышцы вы пояснично-подвздошные не растянете. Потому что теоретически это возможно, но практически это требует очень много труда. И в 87 лет женщина этого делать не будет. Поэтому этот метод в данном случае, его нельзя использовать, он неприменим.
Вот. Я не говорю, что он неприменим вообще, но с большой долей вероятности это не поможет. Так оно и было сказано. На что он там через 2 дня в группе написал, что вот я сделал остеопатические, значит, какие-то воздействия, и у нее боль прошла. Ну, вот это настолько глупый человек, которому, ну, ему сказано было, а он не понял, да, что вы понимаете и разделяете стратегию. Одна стратегия – это устранить боль, устранить следствие, да, другая – устранить причины. Ну, как это выглядит? Например, у человека болит голова, да, потому что зажата шея. Вы берете где-нибудь вот здесь мышцы массируете, находите триггерные точки, и все. И за один сеанс голова перестает болеть. Или, например, вы поставили иголки. Или вы там сделали там гуаша, банки поставили. Остеопатически как-то воздействовали. Ну, как угодно, да. Есть много вариантов, как это делается. Вы устранили боль. Но в чем минус? Минус в том, что если сутулость остается, то остаются причины. Вот результатов этого лечения хватит на 3 дня. Или на 1 день. Может быть на неделю. В лучшем случае на месяц там. Ну я не знаю насколько, но в разных случаях это будет по-разному. Но смысл в том, что после этого надо начинать устранять причины. То есть вы устранили сначала боль любым известным вам методом. А потом устраняете причины вот по той диагностике, о которой я рассказываю и которая используется. То есть нельзя думать, что один инструмент подходит для всех. Ну, например, вот молотком удобно забивать гвозди, но закручивать шурупы молотком неудобно. Шуруповертом удобно закручивать шурупы, но гвозди забивать неудобно. Для каждого дела есть свой инструмент. И поэтому та диагностика, о которой я говорю, которую изучаю и так далее, она относится к поиску причин. И она не является быстродействующей, она требует времени и труда. Но, если вы исправите осанку, у вас шея перестанет навсегда болеть. А если вы разомнете шею, как это происходит там, у массажистов, у остеопатов, у мануальных терапевтов, может быть даже за 1 сеанс уйдет боль. Но это вернется. В общем-то, так эти специалисты и работают, что постоянный откат. Постоянный откат. Особенно массажисты, да, что происходит? Он нашел себе 10 клиентов, и они все время по кругу к нему ходят. Ему больше и не надо. И у него загруженность там на 3 месяца вперед, да, потому что все время возвращаются. И они становятся, люди, подсаженными на его массаж, потому что это им помогает, но ненадолго. Вот. Именно в этом и суть, что устранена боль, но не устранена причина. И я в своей деятельности не считаю уход боли каким-то критерием. Да, это важно, да, это нужно делать. Но это не критерий устранения причин. Потому что если осанка остается кривой, то все вернется. Но и опять же, для вот тех, кто решил следовать моему методу и так далее, кто смотрит канал, я хочу сказать, что все, о чем я рассказываю, да, я рассказываю о поиске первопричин. Но это совершенно не исключает устранение симптомов, а именно боли там, и других проблем. Более того, вот метод вытяжения мышц, он не самый лучший для устранения боли. Есть куча других методов, которые быстрее и проще справляются с болью. Ну, на сегодняшний день я, из того, что я знаю, да, самый лучший, самый быстрый способ — это иглоукалывание. В течение там нескольких секунд боль исчезает. То есть, если ты правильно нашел точку, воткнул иглу и все, и боль исчезла. Но минус в том, что на завтра это возвращается, и надо там много сеансов, пока боль пройдет полностью, а потом проходит какое-то время, она возвращается, потому что не устранены причины. Поэтому лучше всего сочетать методы. Человек пришел и говорит, болит. Сначала устраните боль. Потом объясните, что боль вернется, если, например, не исправить осанку. И потом начинать работать с осанкой. Если же у человека острая боль, допустим, в пояснице, да, а вы ему говорите, давайте растягивать пояснично-подвздошную мышцу, ему станет хуже.
Потому что при растяжке позвонки сожмет еще сильнее. Ему станет хуже, и он скажет, ну что это за специалист, ерунда, только хуже мне стало и все. Вот. Поэтому здесь надо четко понимать, где какая стратегия принимается. То есть одна стратегия устранить боль, симптом, другая устранить эти причины. И не надо путать эти инструменты. Я сознательно как бы сделал свой курс таким образом, вот видеокурс, я сейчас о нем говорю, что чтобы разные специалисты могли этим воспользоваться, чтобы им не нужно было отказываться от того, что они знают. Но, к сожалению, вот я столкнулся с глупыми людьми, которые не могут вот этой простой вещи понять, что нужно разделить симптоматическое лечение и лечение причин. Сначала убери боль теми методами, которые знаешь, а потом устраняй и исправляй осанку, растягивая мышцы, да? Вот. И не надо сразу растягивать мышцы, если у человека есть боль какая-то, да? Потому что очень часто ему становится хуже от этого. Вот точно такая же история я могу рассказать. Когда она первый раз произошла, я очень удивился и не понимал, почему это происходит. В общем, ко мне пришел приятель, и у него болела спина, поясница. И что там у него было? У него был вот такой вот наклон таза вперед. Ну, типичная такая вот осанка. Такой наклон был таза. И был еще скрученный таз. То есть вот так. И еще был боковой наклон таза. То есть, если посмотреть сбоку, то вот так. То есть одна нога была короче. В общем, дело было в пояснично-подвздошной мышце. То есть у него как бы позвоночник искривлен в нескольких направлениях, да, и вперед, то есть вот так позвонок стоит зажато. Здесь он зажат позвонок, то есть в боковом наклоне, и плюс еще вот такая вот скрутка, да, к нему добавлялась. Естественно, я стал убирать пояснично-подвздошную мышцу, но я не учел одной вещи, что у него при наклоне вот здесь были укорочены мышцы. То есть, если он делал наклон вперед, у него спина оставалась ровной. То есть, она не выгибалась. То есть, вот здесь было зажатие. И вот произошел вот этот вот описанный мной механизм. Что таз встал на место, но это увеличило зажатие диска. То есть, обязательно нужно было размять вот здесь, чтобы этого не произошло. И я первый раз, столкнувшись с этим, я не понимал, что такое. Я ведь ему поставил таз в правильное положение, но почему у него заболело сильнее? Вот такое вот случается, и я говорю, что для этого надо четко понимать, где есть симптом, где есть осанка, да, и когда что применять. Поэтому на первом месте устранение симптома, то есть боли, на втором идет уже исправление осанки. И я не учу тому сейчас, во всяком случае, как устранять боль, хотя я прекрасно могу это делать. Вот. Для чего? Сознательно в курсе об этом ни слова не упомянул. Как раз для того, чтобы люди могли использовать то, что они уже знают. Любой метод. Кинезиология, остеопатия, массаж, иглоукалывание, банки, гуаша, все что угодно. Вы можете все использовать. Сначала устраните боль, а потом уже используйте мой метод диагностики для того, чтобы убрать причину этой боли. Вот. Есть, правда, такие случаи, когда ситуация сильно запущена, тогда вот это симптоматичное лечение тоже не всегда срабатывает. Тогда, конечно, надо начинать уже с исправления осанки. Ну или делать все параллельно. Делать параллельно для того, чтобы вот был какой-то результат. Вот, поэтому как бы меня немножко это расстроило, что вот так люди не понимают таких простых вещей. Вот, и для этого вот записываю ролик, чтобы вы четко понимали, что и не надо мне писать там письма, что у вас там что-то болит. Я вам не исправлю это по электронной почте. Что-то болит, идите к массажисту, к остеопату, он вам устранит боль. Но у вас или мануальный терапевт. Ну, а потом исправляйте уже осанку, потому что
100% все вернется, если вы не устранили причины.